я обратил внимание, что у нас на районе разрослось одно очень интересное дерево. Мне даже нравилось фотографировать, когда они цветут. А когда встретил в интернете, оказалось, это американский клен. И он является агрессором. Присмотревшись вокруг, я увидел, что он достаточно сильно разросся. И вообще глушит даже другие деревья, потому что полностью закрывает все свободное пространство. Гэтыя дрэвы доўгія гады бескантрольна акупуюць двары, кажа Анатоль. Канадскі клён устойліва перажывае ўсе замахі на сваю свабоду. Спрабавалі самі выкараняць, але нават паваленыя дарослыя дрэвы працягваюць даваць парасткі, а ссечаныя ствалы хутка пераўтвараюцца ў кусты. В итоге получается, что скоро он будет один-единственный останется, потому что он сильно доминирует над другими деревьями. Неабыякавы брышчанін перажывае, што гадоў праз 50, акрамя такой пародыі на клён, мы нічога ўжо не ўбачым. Таму пачынаць барацьбу трэба зараз, лічыць Анатоль. Падтрымліваюць яго і ў навуковых колах. Он достаточно своевременно был включен в список инвазивных чужеродных видов, с которыми надо бороться. В населенных пунктах аналогично. Как только заброшенное какое-то подворье, подзабытое, недостаточно ухоженное, обязательно там клен американский выскочит. Пройти по центральной улице нашего областного центра, там и сям, поросль этого года, которая выше 2 метров, уже вымахала, пожалуйста, такая есть. Намеснік дырэктара Палескага аграрна-экалагічнага інстытута Віктор Дзямянчык канстатуе, змагацца з канадскім клёнам неабходна на заканадаўчым узроўні. Вось толькі да справы ніяк не даходзіць. Між тым, сачыць за лакальнай разнастайнасцю гарадской флоры павінны і камунальнікі, але заняцца ім і без американскага клёну ёсць чым. Вопрос такой есть, но финансирование в этой области ограниченное. Конечно, больше наши силы направлены на данный момент на удаление деревьев поврежденных, усохших, те, которые относятся к категории опасных. Да и заяў ад незадаволеных пакуль не поступало, а менавіта яны і служаць сигналом да дзеяння, гавораць у прадпрыемстве «Коммунальник». Каждое заявление мы рассматриваем и уже в ходе обследования определяем необходимость удаления данных объектов растительного мира, а также согласовываем финансирование с нашей вышестоящей организацией, которая непосредственно по заданию которой мы работаем. Анатоль упэўнены, усё гэта адгаворкі. Заява наўрад ці зрушыць справу з мёртвай кропкі, хаця хутчэй за ўсё ён яе напіша, а вось ці будзе карысць, пакажа час.